Я приехала в Кабацкий лес, беседки все заняты, а я очень... Ну, там есть место, где сесть и костер, но я думаю, что там опять будет какая-то чужая музыка, какой-то шум, и так не хочется. Хочется остаться где-то здесь, но здесь видно, что костры жгли, но это резерват природы, Кабацкий лес. И я думаю, что здесь в таких местах жечь нельзя. Поэтому я думаю, пока посижу здесь, займусь чем-то полезным, погуляю по лесу, а как немножко уже начнет смеркаться, возможно, пойду туда на поляну. Там вон в той стороне поле, трактора ездят, а здесь очень классный, красивый лес, погода сегодня супер. А что еще делать? Развлекать себя нечем. Не дождешься, нет кого ничего интересного, поэтому я сама решила себя развлечь. Взяла коврик, походу потеряла по дороге. В прошлый раз, конечно, мы дрова тащили, этот раз придется самой. Я там в Гдыне еще и сломала этот свой штатив для селфи-палки. Ходила, местечко освободилось. Построила себе костер с еловым запахом. Узкое пространство для кислорода. Дров вообще в лесу нету, нифига. Короче, они мне дрова отдали немного. Сказали, им не надо. Загорелась, правда, не сразу бумага. Вот это вот отстойно горит журнала. Нашла салфеток туда только. И с помощью, конечно, вот этой хвои горит. Вот уже смеркаться начало. Мои штаны снова пострадали. Они грязные. Потому что я таскала дрова. Хоба. Распотрошить волосы. О, так классно. Ну чё, пока. Была еще дров, потому что костерчик зашибись. Там все тусуются везде. Ехо, еще сосисочки есть. Та-ра-ра-рам. Поехали.